Так, всем привет еще раз. Вот Росамол, большой такой построенный магазин. Так, сегодня он должен работать у нас. Пройдемся по нему. Сегодня 7 января, Рождество. У нас чуть потеплело, градусов 38-40, поэтому погода такая нормальная, в принципе. Туманчик спал, потому что ветрено. Вот Росамол, расписание, когда он работает. Тут вообще машин-то много, смотрите, он длинный. Давайте тут немножко пройдемся, посмотрим, что он из себя представляет. Росамол. Тут даже какая-то машина, что ли, стояла. Ага. Точно. Так, и здесь, похоже, несколько входов в него. Да, тут какая большая площадка автомобильная. И машин много. А здесь вход есть. Предупреждение об этом. Вот, еще один. Ну, там тоже. Так, давайте туда извините за качество. Ух ты, вроде большой, да? В основном пустые. Несколько этажей, да? Получается длинный гипер. Здесь. Все пусто еще пока. Баночки есть. Скоро открыться. Пока еще просто. Там тоже что-то есть вообще-то. Бутик подарка. Топ-фан. Это магазины. Где золото продается. Поднимаемся, сколько, 3 этажа. И в основном они все пустые.
деревья, типа деревьев. Там что-то растительность искусственная навешали. Так, обувь карри. Здесь обувь карри, да? Если обувь, то карри. Так. 4000. Сколько такие стоят? 4990. Большой магазин. Какой он гигантский. Просто обалдеть. Это, по-моему, самый большой карри в городе. Да, да? Сумки какие-то продают еще. Сумки, сумки, сумки. Обувь женская, мужская. Да, длинный. Какой он длинный. Даже шапки у нас. Детская обувь. Интересно, там есть обувь? Да. 1 плюс 1 равно 3. Такие вот сумочки. Так. Так, тут музон опять играет, да? Давайте тогда побыстрее отсюда пойдем. Ну, большой. Просто гигантский карри. В этом Урасамоле. Шанфу, шапки. Сколько здесь этих? Очки есть. Такие вот. Сколько он интересно стоит. Вот рюкзак есть. 3000 такой рюкзак стоит. Угу. Ну, цены такие. Тапочки есть, тапочки для дома. 550 рублей такие. Понятно. Все понятно с этим магазином. Тут, короче, сумки продают. Какие-то такие вот даже штуки. Сколько она? 2000 стоит. Такая вот сумочка. Так, выходим. Они тут нагуляются, конечно, да. Много. Какой-то одежда. Детский мир, 3-й этаж. Туда еще волка. Так, ну пока все пусто. Смотрите, сколько незанятых площадей. Пока все пусто. Так, это что? Выход дополнительный. Ну, тут единственное, что ограничение. Глория Джим открыли еще. Что сюда добираться как бы проблемно. Глория Джинс. Так, ну тут тоже музыка играет, да, у нас? Ну, она большая.
Ну, не такая большая. Короче, полно мест. Так, еще на третий этаж съездим. Тут мест очень много. Деревья все синтетические, растения на потолке тоже синтетические. Так, двигаемся на третий этаж. Вот так оригинально сделано здесь крыша. Окна, да, такие. Так, а здесь туалет, вход, детский мир вот там. Не знаю, где туда, нет. Там вот детский мир. Уже несколько американцев. Магазин. А где у вас записные книжки лежат? Есть? Записные книжки. Записные Где? книжки. Скажи, пожалуйста. А есть вот с этим, чтобы здесь алфавит был? Знаете, такие есть. С алфавитом. Блокнотики. Вот такие есть. Не, алфавит, так сбоку. именно. А, Б, В, Д. Ага. Вот это просто закладки. Раньше таких много было. Алфавитных нету, по-моему. Блокнотики такие небольшие. Раньше были. В карман можно было ложить. Не только с закладками, Ага, нет. понятно. Ну, вот типа таких, только здесь сбоку у них было это. Да? Все понятно. Куча книжек, а этих нету. Вот вроде бы изобилие, не найдешь, что надо. Так, а там фудкорт написано. Фудкорт. И он закрыт, да, у нас. Скоро открытие написано. Единственное, по-моему, такие вот метки. Опасные, санитарные. Так, вот здесь вот. А, выход, если можно по лестнице спуститься. Можно посмотреть, смотрите. Это мы в середине здания стоит. Все машины оставили. Ну да, сюда на машине можно или на автобусе тоже без проблем, в принципе. Не так уж и далеко. Я тут ехал, наверное, минут 15. Вот такое скоро открытие. Это, чтобы вниз поехать, надо круг делать. Опять неудобно.
инструментская. Единственное, что трехэтажность маленькая, 3 этажа, в принципе. Ну, короче, он еще только заполнен где-то на треть. На треть, остальное все пустые площадя. Даже на четверть. На четверть заполнен. Оптика. Здесь есть. Кубику армор. Ну, людей немного. Ну, сегодня, в принципе, у нас праздник, поэтому нужно было это и вызывать. Это хорошо, что это как бы основной поток прошел. Так, техника. Мониторчики. Все новенькое. Это хорошо, то что в них новые мониторы есть. Новые, это не то что мониторы, а новые аппаратуры много есть. Жарко. Жарко, жарко. Выше он сколько. Да, тут хороший выбор, кстати. В том числе вот это. Вот эти вот инструменты. Инструменты. Вот сварочник 4700. Маленький такой вот. А такой побольше 4700. Чем он отличается, сапог, да? 230, 250, а это 160. А цена практически одинаковая. Победа. Набор инструментов. 600 рублей. Кстати, хороший тут набор. Бокореза есть. И утконосы, да? Очки продают. Защитные. Хоть это жарко, мне застал, надо раздеваться. Такой синтепиной здесь. Это все пипикты. Хорошо, здесь музыки нету. Просто замечательно. Но вот это пипиканье, это, конечно, раздражает. Сегодня. Как будто бы даже цену пониже. Все. Телефоны, лампы.
Вот эта лампа, кстати, с этим подзарядкой получается. Беспроводной. Так, бытовая техника. Холодильничек, ух ты, какой гигантский. Ничего себе. Вот сюда, вот это все это тут, я не знаю, здоровый Хайер. 38 тысяч. Вот говорите. Варочная панель. Такой маленький холодильник. 5000. Это что? Это морозильник или что это такое? Это все подряд. Ну, сюда ничего не влезет. Ну, вот, типа телевизоры. Пикает как. Слышите, да? Сюда. Так. Это зайти можно. Как-то я найти не могу. Где это были штуки-то здесь? Наушники. Наушники. Нету, что ли? Вроде бы было. Клавиатура. А, вот они. Кардиология. Все понятно. Ладно, выходим отсюда. Выходим. Все понятно с этим уросомолом, что здесь пока все пусто. Пока все пусто, где-то на 4-ю часть заполнен. На 4-ю часть. Пока все эти помещения, они пустые. Так. Ну что, давайте выходим с вами.
Посмотрим, как ситуация на улице. Здесь уже стемнело. Прицели, короче, меряют температуру здесь. Так, все электронно. Все электронно. Так, ну давайте тогда с вами пройдемся еще. Тут недалеко. Ну, люди в основном на машинах проезжают. Дойдем до этого, до рынка. Четыре смотрит. Так, вот это новый, короче, торговый центр, торговый дом. Ураса Молл. Вот он, такой вот гигантский. 3 этажа. 3 этажа. Так, а мы здесь пройдем. Здесь, так, где здесь проход-то есть? Сейчас погуляем с вами еще по улицам. Погуляем, пройдемся. У нас сегодня чуть потеплело. Минус сколько? 38. Туманчик разогнался. Так, а люди что, пешком не ходят, что ли, здесь? Похоже, да? Только на транспорте приезжают. Ну вот это вот, да, конечно. Вот он какой, видно, да? Минус этого торгового центра, то, что он находится в удалении. А нет, есть тротуар, смотрите. Даже его почистили. Даже его чистят. Вот это вот, как она? Автострада. 50 лет октября, что ли, называется она. Она идет вон туда, вон, до аэропорта и дальше. В Жатай, Намцы, Наган и так далее. Можно по ней ехать надо. А смотрите, какой тут домину отгрохали здоровые. Ого! Ого-го! Гигантский, да? Какой-то. Сколько тут этажей-то? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, 8, 9, 10, 11, 12, 13 или 14 этажей где-то так. Седьмое января, Рождество, всех с праздником. Всех с праздником. Вот тут даже продают квартиры, смотрите, вон там телефоны есть. Или это вот эти, внизу торговые помещения на первом этаже. Можно. У нас что-то света нету. У нас все запущено этот дом-то. Ну, судя по машинам, машины тут есть. Значит, просто свет не проходит. С окон свет не проходит. Может, там такие стекла? А нет, где-то есть, видно. Ну, тоже, да, как бы не так далеко находится. Если у вас машина есть, в принципе, проблем вообще никаких. Здесь жить. Даже можно и пешком ходить при желании. При желании. Так. Я вот один иду здесь по этой дороге. Совсем один гуляю.
Ну так интереснее, чем на машине. Можно посмотреть больше. Эту машину еще фиг где припаркуешь. Там или сложности какие-то есть. А пешочком нет проблем, нет. То есть берешь, идешь и все. Так, опять у меня телефон может замерзнуть. Опять. Так, нам надо быстрее дойти. Вот там, вот видите, да? Большой такой дом, написано М-видео. Так, и тут остановка, смотрите. Остановка называется Кольцевая. Кольцевая, в принципе, на ней можно сойти тоже, дойти до этого Урасамола. Ну, а лучше там дальше. Там меньше транспорта. Ой, меньше идти. Остановка, как же она называется? Гаражи. Остановка, гаражи. Так. Вот тут такой кольцевой разъезд. Видно, да? Кольцевой разъезд. Так, и нам надо как-то дорогу перейти. Там есть вообще светофор или как тут переходят дорогу вот в этом месте. Я ни разу здесь не переходил. Но поскольку люди ходят, значит где-то должен быть переход. Так, давайте ускорим шаг. Ускорим шаг. Видим, дискаунт. Больше-меньше. Короче, кругом одни магазины в городе. Кошмар просто. Так, где? А вон там знак перехода стоит. Кругом одни какие-то фирмы. Светская компания. Что за светская? А, световая, господи, световая компания. Светская показалась. Без очков, поэтому не все вижу, что написано. Так, здесь светофора нету, просто переход. Так, смотрим налево, направо и переходим. Так, доходим до серединки. О, молодцы какие. М-видео, вот сюда вот нам надо. Так, а тут можно вот посюда, кстати, даже. Так, а где тут заходы еще есть? Где-то есть заходы. Вот тут вот можно, тут можно зайти. Давайте посюда зайдем. Нам надо зайти, чтобы погреться. А то я так телефон сейчас заморожу и все. Есть нормально. Я чувствую, что телефон уже занят. Прямо в туалете. Ладно. Еще банкомата вот здесь. Смотрите, геровских. 4 штуки. 4 штуки. Так, а здесь глянуть, что осталось вообще. Людей нет. Это хорошо, людей нет. Что где? Это место замечательно. Это просто замечательно.
Пусто, пусто. Людей практически нету. Практически нету людей. Такие лампочки есть. Круговые, да? Камера недорогая, кстати. 1900 всего. Так, сейчас у нас телефон отойдет, нагреется, и тогда можно будет еще на улицу выходить. Сейчас мы в этот зайдем на столичный рынок, посмотрим, там елки вообще продают или нет. Так, здесь вся бытовая техника. Как мне пройти, да? Ключи отсюда. С этого супермагазина. Выходим. Выходим. Какой-то вентилятор здесь прикольный стоит. Здесь вот турбина. Типа как у реактивного самолета. Лопастя там, да? Елочка. Елочка, елочка. Так, ладно, все, спасибо. Выходим сюда. Телефон, я чувствую, уже согрелся. Нужно дальше. Я думаю, что елки сейчас уже никому не нужны. Даже не шарит. Чуть-чуть это все елочные украшения. Совсем не продают. Деревья светящиеся. Все. Вот такая маленькая гитара. Здесь с металлическими струнами, кстати. Нормально. Уходим. Так, куда он идем? Телефон у меня прогрелся, нормально. Поэтому можно по улице поковылять. И тут движуха, как всегда, хорошая очень. Как всегда, хорошая движуха. Цены ниже некуда. Господа. Так, шапку одеваем. Шапку одеваем. Ну вот, проходик здесь вот такой вот между зданиями. Так, он что снимает или нет? Снимает. С Рождеством всех. 7 января сегодня. Так,
Так, вот мы вышли. Столичный рынок вот этот. Там вывеска есть. И все. Тут были елки, раньше стояли вот здесь, вот, на этом месте. И сейчас тут ничего нету. Все собрали. И елок никаких нет. Ну, а зачем они нужны, да? Все уже. Так, вот это вот парковка здесь. Парковка. Так, ну и давайте выходим тогда отсюда. Отсюда выходим. Наверное, я сейчас отсюда до светофора дойти. До светофора. Тут недалеко. Если я быстрым шагом пойду, я минут, наверное, за 10 дойду. Или даже быстрее. Тут уличная торговля, вот у нас экстремальная уличная торговля. Движуха хорошая. Напротив ресторан белые. Зори белые. Ну вот это вот торговля. Здесь тоже лоток прямо прямо по этому идет вдоль тротуара, слева-справа. Люди стоят, продают целый день на улице. Ой, я не знаю. Наверное, привычку такую надо иметь. Ну, хотя вот здесь уже мало, да? Торговли, но кто-то есть, кто-то продает. Одна продавщица, а вот магазин по ПК Якутия. Вот у них здание вот это вот большое такое, еще в советское время построенное. Во, видали, да? Завод алкогольных напитков, крепких и так далее. Так, ну а здесь все пусто. То есть, в принципе, Рождество сейчас уже сколько времени-то? Поздновато, поэтому надо уже, в принципе, домой идти. Улица Дзержинского. Идем по ней, ну тут автобусы, люди. Как всегда, интенсивное движение. Так, сворачиваем на улицу Авиационную. Вот тут еще магазин этот Якутия тоже. Тут можно отовариться. Интересно, работает она? Ладно, пройдемся. Посмотрим. Работает, нет. Походить-то не вредно. Как бы. Тем более у нас сегодня сильного ветра нету. Мороза тоже сильного нету. Минус 38, минус 40. Посмотрим заодно, что в этом светофоре, если он работает. Осталось еды. Светофор-то чем у нас славится? Тем, что там как бы цены невысокие. Цены невысокие, поэтому... Ну там все товар, конечно, разного качества. Есть вообще плохого качества. Из чего-то делают непонятно чего. А есть так съедобная продукция. Улица Авиационная. Ух, грохочет там у него колонки. Обрубал. Ощущение, что тут ничего не работает.
Надо, сейчас проверим эту мою гипотезу. Хотя люди вот с сумками, кто-то идет с сумками. 7 января, Рождество, город Якутск. Куплю рога. Надписи куплю рога. Какие рога? Какие рога? Где их взять эти рога? Чтобы продать рога, надо их либо найти, либо купить. А где вы будете? А зачем вы будете покупать рога? Чтобы их продать, а смысл тогда такой? Если вы где-то по дешевке эти рога купите или найдете, не знаю, где там кто-нибудь выкинет. А так, конечно, ну, наверное, их обрабатывают, что-то с них делают потом. С этой кости там же что-то вырезают с них, да? Потом типа как сувениры продают за бешеные деньги. У нас даже костей мамонта, с бивнем мамонта, эти фигурки продают. Так, похоже он открыт, да? Вот такая площадка. И вот он. Светофор. Авиационная 3. Авиационная 3, светофор. Да, тут все машинами заставлено. Все машинами. Мы сейчас потихоньку двигаемся туда, в него. Опа. Не надо. Где же надо вставлять? Конечно. А то я забыл про него. Это булочка. Когда сзади висит, про него забывает. Ой, пусто, смотрите. Пусто. Нифига нет, смотрите. Там все раскуплено. И тут тоже пусто. Любой нет практически. Так, кофе. Тут кофе непонятного производит. Берегите свое здоровье. Чай 34 рубля. Такой вот чай черный. Но он совсем плохого качества. Так, это что такое? Тоже черный, да? Какой-то. Да. Пусто. Палетика. Галина Бланка. А, вот такой вот чипчик надо такой взять. Кстати, я готовил, он нормальный. Так, это из чего у нас? Рассольник, да? Рассольник. А есть другой какой-то. Так, это кисель. Что, отдельно рассольник, что ли? Это гороховый где-то был еще. Рассольник. Ну ладно, парочку взять. Приправа. Сунели. Сколько? 55 она. Перец остался. Нормально, да? 54.
такой соус. Устричный, грибной. Какой-то соус вот такой. Устричный. Ну, что он сделан-то? Соевый соус. Ну, давайте возьмем. Так, это вообще такой. А, это китайская колбаса. Корейская. Его откуда же раскупили? Это здесь что? А здесь что здесь? Это вот варенье, да? Ну, сколько стоит? А все пусто. Видали, да? Апельсины, лимоны. Протертые. Лимон. Протертый лимон. С сахаром, а это тоже лимоны. Одни лимоны остались. Вкусно. Светофоры есть подпустили. Это конфеты продают. Это конфеты. Конфета суфле. Конфета Скорелла. Скорелла. Вот что, батончики, да? 25 грамм. 25 грамм. Так, здесь что есть? 206 рублей пачка конфет. Так, тоже нифига. А здесь что? Зефирки. Печенье овсяное. Сколько? 1 килограмм, да? Наверное, размерное, да? 121 рубль. В основном ничего нет. Видите, пусто. Пустота. Так, что у нас с макаронами? Макарон его есть. Ничего нет. Такие вот какие-то. Сколько они? 55 рублей. Макарон тоже нету. Толком. Крупы. Манная. Где нету? Блин, такие дырки здесь, да? Горох есть. Так. Что? А, это попкорн, да? Сколько здесь? 5 рублей вода. Мота Диногудская 20. Кола типа колы. Типа колы новый. Ржаси. Вот. Где вот это что ли? Нет. Это не то, это бон. Все напитки, короче, тоже раскупили. Все напитки вот остались. Непонятно. Так, ну это типа мясо, да? Что-то продают. Типа пельмени и так далее. Фруктовая, так, клубника вот есть, да? А почему клубника здесь? Клубника. Нужно варенье с клубникой. Где она? Хотя тут клубника, конечно... Ой, она зеленая.
зеленая. Не буду я такую брать. Она все зеленая. Комод. Так, а здесь что? Здесь у нас синяя. Разная туалетная бумага по 13 рублей. Это тазики. Такие вот есть. Эмалированные. Это они совсем легкие. Блин. Надо взять, стирать посуду. О, сухое чистящее средство. 24 рубля. Сорти вот. Возьму. Я все это положу. У меня есть рюкзак и сумка. Кстати, хозяюшка. Качество мыло хозяйственное. Ух ты. Мыло жидкое хозяйственное. 72%. 1000 миллилитров. Видали? То есть его можно прямо заливать туда. Все за дырки на полу, а? Все жестко. Так, жестко. Мыло вот продают мыло 180 грамм. Такое ванное, натуральное. Он не смог, пока не надо. Тащить это все на себе. Так. Еще что я тут не смотрел. Здесь я все смотрел. Касса Хайнц. Так. Орешки есть. Фундук. 400. О, 107 рублей. Компот, смесь юрик. Давайте вот такой еще возьмем. Откуда-то. Вот. Компот на 10. Все нормально, чисто. Так. Тут чипсы. Так, ну все получается, да? Здесь я все посмотрел. По-моему, все это кошачий корм. Кошачий корм. Мне не нужен. Так, все, выходим на кассу. Выходим на кассу. Тут еще что-то есть у нас, да? Смесь фруктовая. Это осталось еще от Нового года. Так, а здесь что? Изолента. Так, фонарик он продается. А вот эта лампа 270 рублей. Вот такая лампа 270. Почему она такая хлипкая вообще? Как будто бы все она сделана. Непонятно. А это что такое? Ароматизатор. Пакет будете брать? Нет, у меня есть. Наличка? Нужно, да? С картой ноль, да? Да, да. Лучше даже так. Так. Ой, сколько я набрал, на 800 рублей, короче. Это входит. Так,
подожди. Уложусь так. Так, сейчас регистрирую. По идее, мне надо чуть проверить, правильно ли так будет. Светофор работает, но очень мало товара. Все расхватили. Практически все. Заполнил где-то на 2-3. Дальше поедем. Сюда положим. Закрываемся. На спину. Опа. Все, спину закинул. Варежки одену. Рукавицы. Потому что сейчас пешочком еще пойдем с вами. Посмотрим на улицу. И так. Сейчас я его паковал. Рюкзак вот такой пакетик у меня. Вот, видно, да? Ходим. 800 рублей. А тут еще что-то работает. Текстиль. Ткани. Мне они не нужны. А здесь Таткин дом. Тапки. Тапки у нас тоже есть. Нужна еда. Еду съедаем, поэтому надо за едой постоянно бегать. Фрукты, овощи. О, ничего себе, такой большой, смотрите, этот объект. Так, конечно, сейчас идем. И потом уже стримчик будет, пока у меня телефон не замерзнет. Пойдем, я почитаю, что вы там пишете. А то в этих магазинах толком не почитаешь. Надо быстро все проходить, потому что... Так, такси Максим стоит. Видим у Наташи. Вот у меня, видите, да? Выхлопная труба. Видите, какая мощная. Это крас, или как он называется, да? Мощный. Вот этот, такие вот по северам ездят будки. Там, где дороги плохие, чтобы проехать, надо вот такой высокий подъем у машины, чтобы колес были. А иначе на этих всех горе-машинах, которые городские, на них там застрянешь и все. И кирдык, замерзнешь. Сейчас тем более, если в мороз ехать, это же вообще... Так, давайте на ту сторону перейдем. На ту сторону и по той стороне пойдем. Так, надо... Тут еще какие-то магазины работают, даже смотрите. Стрекоза. А, здесь одежда. Здесь одежда, здесь тоже одежда, летные цены. Одежда для всей семьи. Вот. Ну, одежду нам тоже не надо. Единственное, что нужно, это, конечно, еда. Кушаем мы каждый день. Еще, вот тут даже какая-то черная пятница была какая-то. Когда-то тоже магазин. А вывеска до сих пор у них черная пятница. До сих пор. До сих пор.
одежда. Вот здесь тоже такой большой магазин тоже работает. Одежда для всей семьи. Ну а здесь вот, если у вас бюджет маленький, или вы экономите там, и все в кредитах, вот сюда на авиационную приходите и за одеждой, за едой, и будете вы счастливы. Будете вы счастливы. Да у нас такой рождественский променадик с вами получается. Так, что-то я там нажимаю. 5 смотрит, 5 лайков. Спасибо большое за лайки. Походила вы. Сегодня у нас минус сколько? 38, минус 40. Потеплело. Хорошо на улице. Можно двигаться. Ветра особого нету. Так что... Но когда ветра нету, тогда туман. Логично, да? Ветер как бы разгоняет туман, но сразу прохладно делается. Там лицо обветривается, щеки, промерзает тело. Если у вас какая-то одежда такая, которая продувается, значит, вы просто можете замерзнуть. И все. Так, все, уходим на улицу Дзержинского. Во, Дзержинского. Так, и шлепаем. Шлепаем вот такими вот закоулками. Это куда я тут пришел? Господи. Господи, куда я пришел? Я что-то не пойму. Что... О, боже мой, зачем я так хожу? Я вокруг обошел вот этот сарай. Боже мой. Зачем я это сделал? Магазин ФПК Якутия. Алка винный. Ну, алкогольный. Винограда тут нет у нас. Своего в Якутии, естественно, не растет в таких холодах виноград, поэтому только алкоголь там такой на основе спирта. И его, короче, всяко разно делают его. Что-то тут добавляют, спирт этот гонят, и получается вот еще тут домики такие ретро сохранились, двухэтажные. Видно, да? Там на втором этаже люди живут, на первом не живут, а на втором живут. Вот какое-то сооружение такое, не пойму, это храм или что это такое. Что это такое? Так, что-то моргает, привлекает. Новый свет. Новый свет. А, это лампы, да? Светильники, люстры. Тоже нам не нужны. Нужна только еда, потому что едим каждый день. Да еще не пора же. Да? Тепло нужно вот здесь на севере. Тепло, чтобы не замерзнуть. Вот, не дай бог, у нас отопление, да, отключат. И что мы делать будем? Полгорода сразу вымрет. Людям надо будет куда-то выезжать. Но чем-то хорошо, если у кого есть печное там отопление. Печное. Куда можно с дровами, там углем. Там можно выжить. А так, вот при такой температуре, это надо сколько надо дров, да, тратить, чтобы прогреть помещение, допустим, при минус 40. При минус 40. Это очень много. Поэтому здесь много вот средств уходит, конечно, на поддержание температуры нормальной, на отопление и так далее. Так, хорошо, идем. Хорошо. И сегодня выходной день, поэтому транспортный поток по этой улице он небольшой. А в обычные будни дни тут, конечно, больше машин едет. И сейчас там прибавилось, конечно, дальше. Там вот домов понастроили, там целый
поселок такой. Кто-то мне звонит или что там. Целый такой большой поселок. Вот, смотрите, а тут аж такая деревяшка стоит еще. Тут и на первом этаже, и на втором живут люди. Вон там стекла у них. Окна какие большие. Окна поменены на пластиковые, в деревяшке. Ну да, тут первый, второй этаж заселен. Вот этой. Наверное, она частично благоустроенная. То есть все эти туалет там, может быть, даже в дому, я не знаю, есть такие. Есть дома, где полностью все услуги там на улице. Туалет. Единственное заведено то, что вода, горячая вода и все. А весь слив, канализации нету, и поэтому так вот дошли до остановки. Яхта СМК называется она. Вот. Видно, да? Остановка Яхта СМК. Вот тут завод Яхта СМК. Якутский комбинат строительных материалов. И там, если дальше смотреть, вот там вот, там завод. Там завод. Так. Улица Строителей, вот это вот. На улице Жарницкого она выходит. А улица Жарницкого, это у нас уже там строительный рынок. Строительный рынок. Вот он, Якутский комбинат стройматериалов и конструкций. Яхта СМК. У них тоже там, по идее, должен... вот магазинчик какой-то или нет магазина, где они свою продукцию где-то же реализовывают, продают. Так. Так что будьте готовы к внезапному отключению. У меня телефон, потому что дайте-ка, как я его перевозил. Склад сделаю. Чтобы что-то нажать, не надо рукавицы снимать. А рукавицы неохота снимать, холодно. И тем более у меня в одной руке сумка с чипсами со светофора, а в другой руке телефон. И куда так мне? На рту маска. Маска вот немного согревает, как бы, холод. Но она не то, что немного, а нормально согревает. Хотя, может быть, меня не сильно разобрать, но техника. Тут тоже машинки полно. Автосантехника. Автозапчасти. Что понятно. Машин много, надо их постоянно, что машина требует больших расходов. Там, запчасти все эти мне, конечно, удобно все это. Но если посчитать, сколько уходит, во-первых, надо саму машину купить в нормальном состоянии, чтобы не мучиться с ней. Потом этот весь бензин, он дорожает каждые полгода, наверное, да? Бензин, топливо. Потом делать периодически вот этот ремонт тоже не дешевый. Вот тут елка. Далее елка. Елочка. Вот тут крашено что-то. Так, это тоже какой-то торговый центр здесь. Симпатично, да? Подсветочка такая. Он немножко зимы якутской. Правда? Тут подсвечено. Прикольно. Только все видно хорошо. Вот, видали, да? Да, красотень. О, елка стоит, видали, да? Пар идет. Пар. Пар изо рта. Фу. Как раз на солнце и так машина такая. Куда она заезжает? Давайте идем. Так, а здесь заправка. Сейчас я вам покажу цены, какие у нас. На горючку, бензинку,
95 и 56, 92 54, дизельная 59. Вот сегодня у нас какое? 7 января. 7 января. Такие вот цены. Так. Гоняют, да? Гоняют. Пиво. Пиво. Больше меньше. Да. Такой холод особо пить даже как бы нельзя. Поэтому надо воздерживаться от таких. Если вы напьетесь и выйдете на улицу, вам будет казаться, что вам не холодно. Вам не холодно. Но на самом деле это чувство очень такое ложное, да? Потому что можно расслабиться и поотмораживать себе все конечности. Или, что еще хуже бывает, засыпают на улице и потом все уже смерть. Так, ну что, нам еще надо идти. Еще нормально идем. Так, я там видео снимал. Вчера снимал. Стрим был небольшой от Преображенской церкви. Там вот это вот изо льда композиция такая рождественская. Висит весляк, значит, и эти вот волхвы с дарами. Там в виде фигур изо льда вытесаны. Подсветка очень красиво. Там посмотрите, и тоже видео есть вчерашнего числа. Там тоже я показываю, но там больше. Там я еще зашел в мужской монастырь, там, который рядом с Краеведческим музеем имени Ярославского находится в Якутске. Так. И там я тоже вот эти ясли поснимал немного. Там, кстати, внутри настоящие свечи горели. Таких настоящие, короче, песочки они были. А сами ясли сделаны из снега. Если возле Преображенского храма там все это изо льда вытесано, то здесь там из снега. Снег так упрессовывают кубики, а потом с него что-то выдалбливают. Короче, разные сооружения. То есть у нас зимой два вида вот этих вот скульптур изо льда делают, из снега. Ну, из снега проще, наверное, да, ковырять снег проще. Как-то его может обрабатывать проще. Он мягкий, естественно. Так. Вот мы и пришли. Вот если туда идти, там гормолзавод будет. Гормолзавод и магазин. Вот, но он, наверное, уже закрыт. Или вообще не работает сегодня. Скорее всего, вообще не работает. Но сегодня выходной день. Фактически красный день календаря. Рождество Христово, поэтому он, скорее всего, не работает. Ну, а здесь тоже куча магазинов. Я говорю, у нас не город, а сплошной магазин. Сплошной. Вот эти площадя строят. Я не знаю, куда их столько вообще. Заходишь, и там очень много пустых помещений. Очень много. Я не знаю, почему такая вот перекос такой в строительстве. Перекос. Я понимаю, конечно, что надо вот эти для сбыта магазины такие.
большие как бы, да, но их чрезмерно много. Их чрезмерно много. Просто невозможно. И поэтому вот большие торговые дома, они там внутри наполовину пустые. Наполовину пустые. Это вот только заполнено, это, наверное, айсберг возле крестьянского рынка, который, ну и вот эти в центре большие, там сколько, 3 проспект, торговый центр полностью заполнен, потом рядом СУМ полностью заполнен и Плохая Экспо тоже полностью заполнен. А, еще этот, там какой, Якутия, да, по-моему, или Якут, он называется так, где бывший этот, где бывший этот, Якутстрой был, там возле Алмаз Сергеевна, вот, АТБ банка. Так, ну вот мы доходим до сюда уже. Это у нас улица Калиевская, да, Калиевская. Вот отсюда пойдем, давайте отсюда пойдем. Карлсон какой-то. Карлсон. Ресторан Крыша, вон там наверху на крыша, где ресторан Крыша, елка стоит, видно, нет? Елка. Улица Кальви. Так. Такой летчик был, по-моему, Калевца, что ли, во времена Великой Отечественной войны. Совершил подвиг. Вот именем его эта улица названа. Если я, конечно, не ошибаюсь. Вот это у меня уже стали ноги подмерзать. Я всего одел одни трикошки, и потом шерстяные у меня брюки. В принципе, ну вот сейчас прошелся, и уже ноги подмерзают, а это и есть не очень хорошо. Не сами ноги, где вот эта обувь, там-то тепло у меня, да? Обувь теплая, а вот где лодыжки, вот здесь, видать, дует, ветерок дует, и поэтому подмерзает немного. Поэтому, если вы куда-то идете пешочком, вам надо хорошо предусматривать такую, которая одежда не продувалась бы. А то продует, и все. Можете заболеть, а сразу заболеть в эпоху вот этой коронавирусной инфекции не рекомендуется. То есть вы даже, если попадете в больницу не по причине как бы коронавируса, а просто вы заболеете, вас там могут заразить им, и уже плохо будет совсем. Тогда совсем будет плохо. И как-то сложно переходить под наклоном таким. Можно свалиться, да, смотрите. Вот это под наклоном дорога, можно свалиться и прямо на проезжей части выехать. Фу. Хорошо гуляем. Поэтому, наверное, еще ходить здесь. Мне там ничего не надо. Будем, когда прощаться, завершаю я стрим на этом, пока у меня телефон полностью не замерз и не вырубился. Там. Можно спросить? Да. До столичного рынка отсюда какой автобус едет? До столичного? Нет. А надо туда пройти, на этот самый, и там на четверке, на любом, ага. На архив, да? Да, архив где? Туда. Спрашивают. Как проехать. Столичного рынка. Так, ну что, я хотел здесь с вами попрощаться вот на этой вот на этом пейзаже. Тут какое-то озеро у нас, да? Видно? Так, мне надо. Так,
комментарии почитать. На что? А на телефон снимаю. С Рождеством, да, Христовым. Отлично, да, засняли. Спасибо. С Рождеством. Утеплите телефон, да. Так вот, у него экран. Как его утеплить? Если я его утеплю, он это самое. Я как смогу? Я потом видеть ничего не буду. Если спереди, допустим, я могу, но я его держу вот варежкой, поэтому он как-то согревается. 5 смотрит, 7 латинских. Ладно. Все, всех с Рождеством Христовым. Все, завершить трансляцию. Окей.